Всем привет! Ну вот опять очередная ночная смена. Опять снег, опять метель. Ничего не видно, дороги закатываются. Ну ничего, потихоньку работаем. Дальше больше, наверное, будет вообще. Гололед хороший сегодня. Ну а так, погодка просто хорошая. Снег идет, все белое. Скоро Новый год. Все нормально. Работаем. Работаем. Да, ничего не видать. Плохая. Это просто жесть. Это, чтобы вы понимали, Да, ничего себе, закатали. Прям лыжи напускали. Не останавливается пила. Стоило ожидать. Весело, короче.